На цій землі ми раді, що в такий тяжкий час ми причетні до відновлення цього величного храму. Ми раді, що ви підтримуєте нас. І завдяки вашим молитвам ми можемо ходити до храмів вільно, ми можемо відчувати Божу благодать. Дякуємо за всі ваші відео, які ми дивимося, за всі ваші добрі слова, за вашу віру, за вашу впевненість і. Нашу наполегливість, Дай Боже вам сили і здоров'я. Хай Бог вам жительство. О, твою жизнь надавче, и крестные знамения сия освети, и всем людям твоим яви их быть и помощи утверждения. Господу помолимся. Господи помилуй. Господи. и освети их и исполни силы и благословение оного древа, на нем же пригвожденно быть пресвятое тело Господа нашего Иисуса Христа, единородного Сына Твоего, им же сила дьявола по прасе и земли, и святые крови излияния, и, и животворные смерти единородного Сына Твоего Господа нашего Иисуса Христа, и уже советом на претерпи, и теми древа крестное, еже иногда согрешающими злотворными, крепки на вся враги видимое и невидимое, прогнание же отражение всех козней, наветов же и прилогов дьявольских. Людям же твоим. Аминь. А Благословляется а а и освящается знамение сие крестное. В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется а а, и освящается окропление воды сие священное. Знамение сие крестное благодатью святаго духа, откровение воды священной, во имя Отца и Сына и святаго духа. Аминь. А Святое воскресенье твое славим, а Христу, Христу твоему поклоняемся. Vladeko I Sviatoe Vos Crisenie